Брызгай. Пойдем туда. Пошли туда. Комарики покусали. Покусали, да, нас комарики. Ну что, сейчас мяско пожарим, покушаем и поедем дальше. Давай, давай, за мной. Проходи вперед. Давай. Я за тобой, иди. Вот так в лес ходить. Это вам не по дорожкам гулять, не по тротуарам кататься. Красавчик Марк. Покоряем леса. Ручками отодвигай веточки. Направо, давай, давай. Переступай. Все, вышли. Выбегаем на дорогу. Выбегаем из Нарнии на дорогу. Баунти пройдено. Ну, смотри, куда ножки ставишь. Тише, тише, тише. Это ж выход 4/5. Вот мы и вышли. Уага!